Как это закончится? Мам, я устала! Вот так сколько мыть, смотри! Сказала, что я тут кружки, ленивая тут дура. тарелок куча! Это... Я устала, я не буду. Мама ушла на работу, испортит мне утро. Эту посудомойку! Еще таблетку закинет, Я надо, не это долго вставала с постели. Я А можно не буду? не видит никто, как мне одиноко. Может быть, жизнь хороша, но почему так жестоко? Ты не видишь, что ли, что я Анджелина Джоли? Мне не надо напрягаться, чтобы в жизни состояться.